Так, значит, пацаны, я куда-то выехал, а куда я не знаю. Ух, обратно, ну как-то можно, конечно, поехать, я боюсь, я уже не найду дорогу. Ух, значит, сейчас, что, придется ждать, пока он остынет. А там вот какая-то дорога. Ну, блин, я боюсь, если я то поеду, я то вообще куда-то, хрен знает, куда выехаю. Сейчас попробуем, если, может быть, тут интернет хотя бы ловит. Сейчас по карте, по навигатору посмотрим, куда я вообще выехал. Ну, в общем-то, поездочка интересная получается.